У Гольфа сломался радиатор печки, и весь антифриз вылился в салон. Поэтому зовем друга и заставляем его работать. Попытались открутить крышку бачка антифриза, не вышло. Сначала грешили вот на эту штучку. Начали разбирать салон. Достали эту штучку. Начали читать в интернете. Еще покопались в салоне и переместились в гараж, где начали полностью разбирать печку. Сняли воздухозаборники, откручиваем дальше. Антифриз продолжает хлестать. Откручиваем крепление печки под капотом. Отсоединяем патрубки. И наконец получилось снять весь корпус печки. Вот такой вот он грязный. А вот и сам виновник, радиатор печки. Вставляем новый и в будущем наслаждаемся теплом в салоне.